Великий воин Хехмунд, преданный защитник нашей веры, Герта! Увы, мы понесли тяжелейшую потерю. Ушел великий благородный человек, епископ Хехмунд. Да упокоится он с Богом. Мы скорбим о нем, но мы знаем, что он отправился в лучший из миров. Никто не достоин держать его меч. Пусть он покоится с ним. Благослови и храни его, Бог. И благослови Господь Уэссекс, за который он погиб.